Друзья, всем привет! Это третий день нашего отпуска. Сегодня у нас 24 апреля 2017 года. Мы проснулись, спали сегодня хорошо. Папа вчера замутил обогреватель, поэтому сегодня спали вообще по кайфу. Сейчас проснулись, с дочей пойдем позавтракаем. Берем машину, к нам должна в 9 часов приехать машина на прокат. Рено. И мы поедем в Анталию. Ну что, ребята, я ведь закончил свою, можно сказать, подготовку к лету. Ну, раз так поехали мы на отдых, я хотел же до велопрогулки себя продержать на питании. Ну, буду стараться, но все равно здесь уже старался кушать. Ну что, форма есть, пресса. Вот я считаю, если кубики появились, считаю, что я все, значит, делал правильно. Да, доча? Да? Тебе нравится отдыхать? Нравится отдыхать тебе? А? Нравится отдыхать тебе? Тут хамамчик у нас. Вчера холодный был, сегодня вообще хорошо. Можно погреться, полежать. Там сауна. Хай. Здрасте. Здравствуйте. Не стесняйтесь. Азиза? Нет? Гуля. Здрасте. Ребята, представляете, девушка говорит, что где-то меня видела, и потом говорит, ты в Гранд-Ринге случайно не отдыхал? А я в 2010 году отдыхал там, по-моему. Да? Или нет, или в 2011. Ну, короче... А? В 13. В 13-м, а может и в 13-м. На, по фотографиям посмотри. Всех туристов помните на лицо, что ли? Не знаю, у меня запоминаю я. Ну, понятно. Ну, меня-то трудно не запомнить. Как сегодня у нас море интересно. Спокойно, нет? Сейчас посмотрим. Вчера вы видели волны. Было вообще, надо на серфе в такое гонять. Походу дождь, что ли, был ночью. Ой, солнышко, тут тепло. Ну-ка. Оп. Сегодня спокойнее, ветра нет, хорошо. Пойдет? Ладно, выбирайте тут. Привет, скажи, море, привет. Ты спокойная сегодня? Да? О, приветики, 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 море, приветики, да? Приехала наша красотка, сейчас мы ее посмотрим. Nasty. Nasty. Okay, roll the drum. Привет, скажи. Привет. Ну что, ребят, мы собрались в Анталию, поехали. Дорогу так и не нашли. Ну сейчас, думаю, сами найдем. Тачка у нас огонь. Машина с писей женской. Ну ничего, поедем. Все готовы. Девочки мои готовы? Девочки твои, парни готовы? Ленька готов? Работаем.
лед нормальный, протекает. Все отлично. Педалим дальше. Машина мне нравится, вообще пойдет. Хорошая. Писечка моя, любимая моя, лапочка моя вообще, конфетка моя, солнышко моя, клубничка моя молоденькая. Зашли в магазин, узнали, где канатная дорога, нарисовал, в газетах сначала искал, чтобы как объяснить. Потому что нам не объяснили, как ехать. Они сами не знают, живут здесь и не знают, что у них в феврале открылась канатная дорога. Ликас, сейчас Трамвай Пабликус. Да. Нарисовал ему такую, как бы, вагончики вверх, горы нарисовал и показал. Он говорит, туда 5 километров. Но это же логично, если горы вот там, пойдем покажем. Вон горы, значит там и канатная дорога, море вот там. Сейчас поедем дальше. Да, малышка? Дай папе откусить. Ты моя нежадная, умничка моя. Не, круто, долетели. Вообще, сейчас скажу, сколько километров проехали. 126 километров. Время у нас сейчас 12. Канатка работает до 5. Само то. Не, ну у меня вообще, конечно, крутое авто. Вообще пойдет, да? В обвесике таком. Комфортненькая такая писечка моя. Прикиньте, мы доехали, и нам говорят, что она не работает. А хотя в феврале она открылась, почему она сейчас-то не работает? Вот эта канатная дорога, блин. Пойду я у нее узнаю, почему не работает. Эта жопа откроется только через 25 дней. Что делать? Поедем по побережью, смотреть красоту. По набережной. Сейчас поедем вон водопады, до них доедем. По побережью, короче, поедем. Смотрите, как круто. Ой, как красиво. Ого, полетели, полетели. Беги по песочку. Беги по песочку. Снять тебя? Давай. Класс. Ликасик, кидай камушек в море. А? Да отпусти ее. Она не отпустится. Кидай давай, кидай камушек. Да, пульт. Возьми маленький. Вот так кидали высоко. Пульт. Ух, ну такая хорошая водичка, освежающая. Ехали дальше по побережью и увидели океанариум. Смотрите, какой кит. Да, сейчас пойдем в Макдачку пожрем. Все вроде не против Макдачки. Эхе-хе, Макдачки, ты не против, да? Оп-па-ба! И пойдем. Ты даже в Макдаке найдешь агутик, да? Вкусный агутик? На булочку. Вкусно? Давай, кушай и пойдем рыбок смотреть.
добрались мы до этого опять вредной этой еды. Это фри у них, сейчас все попробуем. Наедимся, налупимся и спокойно пойдем смотреть океанариум, если он открыт, конечно. Всем приятного аппетита, тем, кто кушает. Кто не кушает, то обязательно покушать. Пошли мы, короче, в океанариум этот. Мы там были недавно, что туда ходить смотреть. Поехали на водопад искать водопадики. Идите, смотрите. Не стесняйтесь. Где ты? Ха-ха, Свет, только держи ее. Дуден. Искать будем Дуден. Сейчас мы вон туда спускались. Там вот бухточка есть. Ой, мои тут. А, вот и вы. Не надо Ну что, кораблики? Иди брось дяде. Монетку брось дяде. Держи. Держи, держи. Бросай монетку. На дяде брось монетку. Пойдем. Пойдем. Вот, смотри. Иди положи монетку. Положи дяде монетку. Вот молодец. Танцуй, Лик, Лик. Иди сюда. Лик, давай, иди сюда. Камон, давай. Иди сюда. Ну, смотри. Thank you. Молодец, ничего не боится. Добрый у меня ребенок. Ten? Thank you. 10 kilometers. 10. Yes. Of course. Уже 200 километров получается, да, проехали? 170. Hello, парни. Hello. Good. How are you? No, M. Дизель. Дизель. 3.0. Турбо ноу, говорит. Он вообще испуганный, не врубает. Какой, говорит, турбо? Такие едут, пацаны развлекаются. Тут one turbo, two turbo, M no. M без? Да какой я налепил М, блин. Мы добрались до водопада, но что-то он какой-то маленький, наверное, дальше еще есть водопад. Отличная годовщина у нас сегодня. Не попали мы в наш ресторанчик с тобой, да? Ну ладно, сегодня в другом отобедаем. Отужинаем, отметим. Приедем, пойдем в наш ресторанчик. Девочки, мы доберемся, нет сегодня, а? В этой качели надо, этой посидеть надо. Ладно, сегодня ваш день. Кто там? Чик-чирик, правильно. А вон Гули. Машешь, да, и молодец. Помаши, Чик-чирик. Приветики, помаши. А Афаф-то видела, вон там лежит. Вот такой чудесный вид. Красота.
Green Days продолжается. Большой наконец. Нам это стоило того. Стоило времени столько. Очень красота. К водопаду можно слезть поближе. К подножию прям. Мы пойдем. Обувь у нас подходящая. А что у тебя рук-то нету, что ли? Там останемся. Правильно? Есть, вот штырьки есть. Все есть. Аккуратно. О, красиво. Мусор, правда. Но к низу я хочу. К низу я хочу. Снизу на него посмотреть. Почувствовать удар этот воды, как она падает. Никаких бы ящериц бы не было. Или собак. Это пойдет. Никогда не идите вперед лицом. Надо. Ну, я прожженный экстремал еще. Мне можно. Вот это я понимаю видок. Вот это подножие водопада. Нужно аккуратно сходить. Офигенно. Погнали. У-ху-ху! Обалдеть! А-ху-ху! Вот он, Дуден. Big Size, самый большой водопад в Анталии. Знаете, водопад, да? Вон рыбак. А он, походу, здесь живет. Бомж, можно сказать. Но у него видок по утрам покруче, чем у нас. Блин, ну холодно так-то, как он здесь? Это капец, конечно. Кайфово вообще, катаемся целый день. Просто опять третий день такой насыщенный. Все, Ни минуты покоя. Всю Анталию, всю побережье проехали. Просто настроение опять, столько эмоций, водопад, вот искали его. Не получилось с канаткой. Да ну и ладно, получилось с водопадом зато. Не получилось с аквапарком, получилось с водопадом зато. Не получилось с океанариум, получилось с аквапарком. С Дуденом получилось. Дуденом такой. С Классно. Big Size Дуден. Да. Музычка своя наваливает. Пойдет, сейчас взяли ништячков всяких, клубничку там, да то, да сё, да сейчас на берегу посидим где-то. Listen long, long enough, you can love me. I'll be just yours, you can hold me.
my mind. Save it, play it, watch it, then press rewind. I can give you what you need. I can give you what you need. Breathe me in, taste my words, let me blow your mind. I'll take you far, far away. I'll make you feel alright. You gotta crave it and chase it until you're close enough to taste it. I can give you what you need. I can give you what you need. Со Светой сегодня 7 лет, как мы вместе. 2 года свадьбы. Бумажная свадьба. Домашняя свадьба ненадежна. Но это нет. Ну как, то есть ты считаешь, что это которая 2 года. А я считаю, что у нас 7 уже лет совместной жизни, как говорят. Так что мы бумажную уже прошли. Поздравляю. Ухайдакали наших малышей. Едем в сторону дома. Малыши нас, простите, что у вас такие родители. Так и всегда совестничаю. Постоянно спускаешься. А? Всегда получается. Есть. Отельчик он какой неплохой. 190 километров намотали за сегодня уже. Им, короче, Сия Тайм чуть-чуть подмандили, чтобы мы приехали. Все сделали, все нормально. Башенку построили. Все чики-пуки. Это что, десятка отель? Вот наш номер. Капец просто. Привет, Мелисса Гарден. Здесь отдыхал. Мелисса Гарден, Окей. Very good hotel. Прикиньте, ехали по Белику и нашли нашу Мелиссу Гарден, где мы со Светой, не знаю в каком году, отдыхали, наверное, в 10-м или в 11-м. Класс вообще. Вот там шли, да, туда направо, в деревушку. Доедем до деревушки? Домой? Все, вот он, короче, наш любименький. Тут мы все исходили. А там маленькая деревушка еще. Я говорю, застроили очень сильно, тут вообще ничего не было. Поехали наконец-то, у нас порядок навели, прибрались, все хорошо, вообще прям уютненький номер стал хорошенький. Пошел малышку с душа встречать и пойдем на ужин. Все еще день продолжается. Вы, наверное, уже устали смотреть там. Мама, у нас сегодня с тобой 2 года совместной свадьбы и 7 лет совместной жизни. Я тебя поздравляю. Вон Горит огонь. свечку зажгли. Вот, гости пришли к нам. Спасибо. Всем, кто кушает, приятного аппетита. Я тоже себе супчик с грибочками заказал, стейк еще, лепешку принесли вот такую. Че, ее насосом надували, что ли? Да? Соусы всякие, сейчас будем все пробовать. Кирюха, привет. Привет. Вообще молодец. Взял себе стейк
с грибочками, очень вкусный. А у тебя с чем Седа? То же самое. Тоже с грибами? У тебя другой, по-моему. Не знаю, тоже грибы. Это вот соус тут мочит. Офигеть вообще. Завтра животик-то заболит. Давай переставай. На, смотри, вот эту дам лучше. На. Пусть Гриша занимается, сомневается. Что тут такого? Ветечка горит. Чтоб не ссорились мы с тобой, жили дружненько. Так видно? Девочек спать. Дальше погнали. До Пахи попробуем доехать. Где мы его найдем, не знаю. Не отвечает. Но думаю, он в Бухаре где-то там в одном месте должен валяться. Сейчас мы попробуем в баре его пошукать. Тачка вообще пойдет, валит. До 140 раскрутили. Но да, больше пойдет, просто уж не стали так. Не, приятная машинка, серьезно. Цвет такой белый. На ней колесики прикольные. Тонировочка у нас в круг, заебись. Что, дальше, да, Лансинер? Мы, короче, не нашли. Сказали, он там живет. В номер ему позвонили, но ни хера, короче. Не берет он трубку. Паха, ты... Мы, короче, погнали за бухлом и на свой дэнс пойдем. Метет писета. Тачка огонь вообще. Ну все, писечка моя, 363 километра мы с тобой накатали за сегодня. Спасибо тебе большое. Мне ты очень понравилась. А так завершается наш вечер сегодняшний, который был целый день у нас, блядь, просто невыносимо долгий. Да, давай. За вас, ребята! Свой смех, который так мне нужен, до счастья и успех, ведь он вполне заслужен.